Дорогі брати і сестри, у нас сьогодні в гостях є брати. І написано в Другому до Коринфян, 8 розділі, 23 вірш, що наші брати це посланці церков слава Христова. У посола Павла були брати, які були послані ним. І, зокрема, в корейську церкву. І він так і характеризує, що це посланці церков. Слава Христово. Тому е, братан сьогодні відвідали, це посланці, я не знаю, церков чи обнієвіці, аби вона розкажуть. Е, трошки за себе кожний. І ми дякуємо, що можемо мати спільність разом із ними, будь ласка, друзі. Я вибачаюся, я буду на російській, бо на не треба важко. А це на місці наказали. Я, думала, да, я планировал э, в Киевской области, ты планировал в Киевской области. Так получилось что моя жена, ну, мы прошли все мирские дела в удовольствие, и моя жена, когда-то в 90 по-моему, в этом в общем, году, говорит, пойдем на Пасху православную церковь. Ну, у нас в православной на церкви так, какой-нибудь такой не было, тогда мы построилась. А, была такая кабличка на кладбище. Вот. А мама у меня уже была верующая, и мы пошли. Это надо было всю ночь там быть с этими там кошелечками, кто там с чем. И э, когда я уже, ну, это была служба такая, небольшое помещение, и там батюшка был как бы знакомый, я работал с отходным за мастером. И когда я уже был последний, там, в синичке, а я там живу, папа, папа, я на Юра, подожди. Он говорит, что вы меня я, подошел, я... Смщу, я никто. И он говорит, возьми крест. А у них православие, там нужно обойти вокруг храма, кошелочки, темно, свечки, как бы их стоят, бабушки три стоят, они слушают батюшка, он покрапит. И вот я говорю, с крестом перейди батюшки. Ну крест не ход, они там перейди перейду. У меня внутри голос. года. Уже мама за меня молилась, а она меня молила за меня три года всего. Что я стал верующим на мне И когда я открыл Библию, значит, я читал Новый Завет Господа нашего Иисуса Христа. И я на сердце Хотя я не знал, что такое существует, ничего не знал. Для меня была пила-черпинка, что пила шурпинка, шурпина, не понимала. И вот мы идем, я иду с Христом, батюшка сзади, она мне И у меня голос, внутри меня голос, первый раз такое было, Юра, ты будешь служить Богу. Я с Каваровской церкви, мы приехали, вот конференция было два дня, седьмое, восьмое, Ковель я очень брат меня просил, прошлый год я не поехал, побоялся, он зародил меня первые месяцы. В этом году я увидел, что у него Бог благословляет его вот этой машине, подарили машину за границей для того, чтобы турецкие студенты совершать. И вот мы были в Ковеле, это нельзя передать, кто видел, где-то в Ютубе, может кто-то видел, это, это оркестр на конференции, где-то около 30 музыкантов, там, там такие трубы, все это золото, хор 100 человек, например, хор 100 человек. Ну, насколько эти братья живут, если вы так жили, знаете, как они живут этим логистиком, их братья привели примеры, что говорит, когда человеку так вернут деньги, там то ли за трава кому-то бабушку заберешь, то ли за что. Ни в коем случае. Я вас не реализую. Если я это все буду материально возвращаться ко мне, не будет благословений. Я вас всех желаю благословить. У нас кровавые три церкви. Вчера молились за Светковского дочку, принесла тяжелую операцию, тоже молитесь. У них много детей, по-моему, 13 детей. Вот эти все нужды. Я никогда не думал, что молитвенная группа это что-то такое серьезное. Ну, бабушки собирают свои там молитвенная группа, а теперь вот эти последние годы без молитвы ничего не могу сделать. Без молитвы никуда никак. Сюда я ехал в поездку, молились вот неделю за эту поездку и церковь. Скажу за эту войну, как получилось за эту войной. Нам приезжал Миша Бондар, который ну, ведет газету. И он приехал к нам за 4 года войны. Никто не знал, он для пенсионеров служение бесподобное и уехали. Я приезжал, по-моему, с этой Бакумовской церкви, пастырь, с женой приезжал. в общем, провели, но ну, уже люди стали, может, что будет война, но никто не мог поверить. Граница, братский народы, язык, все, культура, это когда родственники наши, и через четыре дня война. Вы знаете, я скажу честно, а вот страх это плохо, конечно. Я не мог открыть рот много месяцев помолиться за своих родных. У меня дочка не подкинула. Одна выживание была, 16 Первый взрыв, она 16 этаже. Первая взрыва на Петровцев видала. Но ну, она не пуганая такая, как, я, как пуганная. Я после взрыва, мне это не то вечер, а вот это было недавно. Когда, когда по крыву рогу бьют ракеты, вы знаете, это ну, слышно очень так. Пока все же У нас в следующем доме повылетали все окна. Мой дом стоит, как бы, закрытый, так, два дома, немножко в глубине. И когда был шахет, там придет два шахета. Вылетели там во всем районе, там много вокруг, где-то метров сто где вылетели много, от а школы. А в следующем доме я зашел с пятого по первый этаж, все, все стекла на улице, все стекла в подъезде. Следующий подъезд, так само, третий, четвертый, четыре этажа, четыре пятиэтажный дом, четыре подъезда, все стекла на улице и все стекла на улице. Это было то, что первое. Сейчас уже ковырок разбитый, очень серьезно, а Николай его убили, тоже там очень, очень страшно. Вот. И хочу сказать, значит, по поводу того, что Божьи законы, они неизменны. Помогая другим, помогая себе. Я просил молиться за моих родных, много братьев, чем молились. И я открыл рот свой, спросить у дочки у меня родная, не родная, родная дочка. Как там в Горзилле, у Тани дома? В Горзилле там оказывается самая большая церковь, я читал в журнале, регистрация самая большая церковь в Горзилле. Вот эта история, я не знаю, если знаете, я два журнала читал. Ира говорит, моя родная дочка, говорит, у Тани целый дом. Это прошло много месяцев, просто молились все, говорю молитесь, я не могу молиться. Просто, ну, не было сил открыть рот. И говорит, у Тани целый дом. Рядом танки ездили по этому Горзиллю, там, ну страшно. Дом целый. Так что молитвы ваши Бог слышит. Хочу сказать тоже что откровение, какое я получил недавно, Слово Божие. Ну, вы помните, написали там в там что любящих благоветь пред именем Твоим. Вот это благоветь пред Богом, это надо научиться. Хочу прочитать вот Сарапеву Псалу. Для меня уже вот очень дорого. Пусть она вам будет дорого очень. Это первые четыре стиха, что написано в Сараповом Псалме. Начальник укора, Шалом Давида, блажен, кто помышляет о бедном, день бедствия избавит его Господь. Это одна. Да Третий стих. Господь сохранит его и ему жизнь. Блажен будет он на земле. И ты не отдашь его на волю врагов его. Господь укрепит его на водре болезни его. Ты изменишь все ложа его в его. Чудные слова. Поразмышляйте на Я сейчас скажу за Я заехал, я заехал дочка, когда у нас была свадьба в Наш брат из нашего, ну, нашей церкви брал сестричку, она медик в Белой церкви, там там, их, там все на украинском, очень красиво, поют на украинском, пробовали на украинском, брат забыл где-то, приехал там где-то смолтать, ну украинский это очень красиво, ну кто, кто это видел? Вот. И получается, я потом заехал на ну, Киев, вот, два собрания нужно было провести, тогда был на Бакинской, а потом на Большой И мне брат говорит, поехали на Троещину, тебя ну, там, ну, поколить там, как-то ну, далеко, от Бакинской, от Троещины. Я говорю, я тут помню, ну, ближе, Я пошел в Барбия. Это было осенью э, 21 -го года. И ходят женщины, там две или три женщины, я им начинаю говорить что о Боге. Знаете, что они сказали? Бог сам по себе, мы сами по себе. Так не бывает. И вот Бог через рябь от войны допустил, чтобы люди не думали, что мы сами по себе, а мы своим делам, а у Бога там какие-то свои дела. Вот это страшно. Я хочу вам прочитать стихотворение небольшое. Давно я его писал, потом забыл, потом вспоминал. Ну, когда вот маленькое вот такое. День какой была среда, и разбор был слон. Кто краснеет от среда, что остался дома? Не краснеет брат Петро и сестра Тамара Откровение для кого в Библии той старой. Благовестие идет, и неплохо в целом, Дерзновения не хватает неразумным делом. Они в поисках давно, где найти бы масло, Кто и чем же их пристил на э, пути опасном. А Господь уже грядет и кругом стемнело, Кто же масло даст взаймы неразумным делом. Все, я думаю, не хватит. У нас на сегодня тяжело сразу эмоции все. Хотя а Бог благословит, слава его за все. Амин. Давайте помолимся. Господи, благодарю тебя, что все мои жизни, что ты послушал меня <связывая> молитвы моей мамы, за то, что есть потери сестры нас, которые обеют у нас свою благовесть, и районные, и военные действия, другие школы, другие. Много еще не знающих тебя людей. Это радует, что мы ждем тебя в лечении. Занимайся всем постоянно. Благослови нас, Господи. Помоги нам молиться друг за другом. Господи, пусть пастырь добро. добровольцы, церкви есть. И мои дети есть в этом городе. Каждого благослови, Господи. Благослови наше братство и своих детей. Помоги нашим братьям. У нас там в городе молятся. Благослови нас, Господи. Благослови всех тех, кто связан с церковными командами. Ты не знаешь, как нам помочь стоять.